여러분 안녕하십니까? Здравствуйте, дорогие! 예, 성막 강해를 맡은 굿뉴스 뉴욕교회 박영구 목사입니다. Меня зовут пастор Янгук Пак. Я буду вам проповедовать о 이번 скинии. CLF에 이렇게 함께 해주셔서 대단히 감사하고요. Я благодарю за ваше участие на этой конференции CLF. 성막은 출애굽기에 나오는 그 성전의 모형입니다. Скиния — это образец Божьего храма в книге Исход. 그들이 광야에서 성막을 통해서 그 안에 하나님이 계시고 То есть в пустыне через скинию они чувствуют присутствие Бога. 그리고 또 성막의 시향을 따라 죄를 씻고 하는 일들이 И 있었습니다. также люди приходили в скинию, чтобы очиститься от грехов. 그렇지만 이 성막 전체는 바로 우리 주 예수 그리스도를 나타내는 모형입니다. Но в целом скиния — это образец, который выявляет 성막 Иисуса. 안에 각각에 있는 그 어떤 그 기구들의 의미를 아는 것도 중요하지만 Конечно, нам важно понимать значение всех предметов скинии. 더욱 중요한 것은 그 안에 있는 예수님을 발견하는 Но 것입니다. самое главное, нам нужно открыть Иисуса в этой 여러분, скинии. 제가 만약에 어떤 사람을 사랑한다고 К 한다면 примеру, если бы я полюбил одного человека, 나는 그 사람이 어떤 마음을 가지고 있는지 그 마음을 알고 싶어 할 то, 것입니다. скорее всего, я бы интересовался сердцем этого человека. 그 사람이 나에 대해서 마음이 있는지 Есть ли у него взаимное чувство ко 싫어하는지. мне, или меня он ненавидит, 아니면 나를 или 사랑하는지 любит меня. 그것이 제일 궁금할 것입니다. Да, я бы, наверное, интересовался такими 그런 вопросами. 것처럼 신앙은 И поэтому духовная жизнь — 예수님의 마음을 아는 것입니다. это жизнь, в которой мы узнаем сердце 그래서 Иисуса. 잘하고 Когда мы работаем Better хорошо 못하고. или плохо работаем, 훌륭하고 или когда мы, 하나님 잘 섬기는 그걸 떠나서 да, отойдя от того, хорошо мы служим Богу или нет, 하나님이 여러분을 사랑하시는지 но любит ли нас Господь? 하나님이 여러분의 죄를 씻어 주셨는지 Омыл ли Бог, омыл наши грехи? 하나님이 여러분을 보고 의롭다고 하시는지 И оправдал нас Бог или нет? 진짜 중요한 것은 하나님의 마음입니다. Самое главное — это сердце Бога. 그런데 성막에는 참 많은 하나님의 마음이 담겨져 Но 있습니다. в скинии вложено сердце Бога во многом. 아마 우리에게 있는 이 3시간으로 다 표현할 수 없는데요. Я даже не могу выразить за все эти лекции, которые нам 이번 даны. CLF뿐만이 아니라 앞으로 가지는 여러분과 가까이 교제를 하면서 Но не только на этой конференции, дальше мы хотим общаться с вами. 시간이 날 때마다 이 속에 있는 하나님의 마음을 더 깊게 이렇게 교제하면 좋겠다는 마음이 И будет 있습니다. хорошо, если мы будем общаться по сердцу Бога по возможности. 여러분 이스라엘 백성이 애굽에서 출애굽을 한 후에 После того, как израильтяне вышли из Египта, 그들이 광야에 걸어갔었는데요. и они ходили по пустыне, 한 3,500년 지금으로부터 3,500년 и 전에 около 3500 лет тому назад 모세가 시내산에서 하나님으로부터 10계명 돌판 2개의 10계명을 받게 되었습니다. Моисей на горе Синай получил 2 скрижали с 10 заповедями от Бога. 여러분 그 전까지 인간은 하나님으로부터 어떤 법도 받지 않았었고 До этого человек вовсе не получал закон от Бога. 그냥 인간의 마음에 있는 양심을 따라 살았지 눈에 보이는 어떤 실질적인 법이 Да, 없었습니다. люди жили по своей совести, но у них не было видимого закона. 모세가 시내산에서 처음 율법을 받을 때 Но в те времена, когда Моисей впервые получил закон от Бога на горе 인간에게 Синай, 처음으로 하나님의 법이 내려져 왔는데요. и впервые закон Господа пришел к людям. 여러분 법은 어떤 일을 하냐 하면 Дорогие, а что делает закон? 죄를 정하는 일을 하죠. Закон определяет грехи. 예를 들어서 К примеру, 저는 미국 뉴욕에 사는데 я проживаю в городе Нью-Йорк, в США. 뉴욕에 살면 뉴욕 법은 운전하면서 핸드폰을 만질 수 없어요. И по правилам дорожного движения в Нью-Йорке человек не может пользоваться мобильным телефоном за рулем. 예를 들어서 핸드폰을 차량에다 고정시켜 놓고 터치는 할 수 К 있겠지만 примеру, я могу зафиксировать телефон куда-то и нажимать на экран. 핸드폰을 손에 들고 있거나 Но если я буду держать в руке 핸드폰으로 телефон, 메시지를 누르거나 или я буду печатать, 핸드폰 전화를 받으면 или я буду принимать вызов, 이제 불법이에요. то это действие 그 нелегально. 법이 있기 때문에 Так как есть у нас такой закон, 만약에 경찰이 여러분이 핸드폰 쓰는 걸 발견하면 если сотрудники ГАИ увидят меня
이제 телефоном за 차를 рулем. 세워서 이제 티켓을 주지요. Эти люди меня остановят и выпишут штраф. 왜 그것이 죄가 되냐 하면 법이 있기 때문에. Почему это становится нарушением? Потому что есть соответствующий закон. 제가 몇 해 전에 알래스카에 갔었는데요. Несколько лет тому назад я посетил Аляску. 알래스카 앵커리지는 뉴욕과 법이 И 달랐습니다. там законы в Энкоридж отличаются от законов в 이게 Нью-Йорке. 이렇게 차를 타고 왔는데 사람들이 핸드폰을 굉장히 자유롭게 쓰는 Я 걸 заметил, 보았어요. что люди, водители за рулем очень свободно пользуются мобильным телефоном. 경찰이 지나도 아무 말도 안 하는 걸 И 봤어요. я заметил, что сотрудники ГАИ ничего не говорят в их сторону. 그래서 내가 옆에 있는 목사님에게 И 물어봤어요. поэтому я спросил пастора, который был рядом со мной, 알래스카에서는 운전할 때 전화기 써도 됩니까? а что водителям позволено в Аляске пользоваться мобильным телефоном за рулем? 문제 없다고. Он говорит, да, с этим нет проблем. 경찰한테 안 걸려요? А что, вас не остановят 안 сотрудники 걸린다고. полиции? Нет. 나중에 알았는데 Потом я выяснил. 뉴욕에는 그런 법이 얼마 전에 Да, в 생겼었는데 Нью-Йорке совсем недавно такой закон появился. 아마 알래스카는 핸드폰 때문에 있는 사고가 많이 없는지 그런 법이 없다고 Но, 합니다. по всей видимости, в Аляске нет проблем от того, что водители пользуются мобильным телефоном. Поэтому нет такого закона. 위험하지만 Конечно, это опасно. 알래스카에서는 운전 중에 핸드폰을 써도 죄가 아닙니다. Но то, что это не нарушение, когда водитель в Аляске пользуется мобильным 왜냐하면 телефоном 법이 за 없기 рулем. 때문에. Потому что нет такого закона. 여러분 법이 오면 그때부터 죄가 생기기 시작합니다. Дорогие, после того, как приходит закон, грехи начинают появляться. 그래서 하나님은 인간에게 처음에 10가지의 법을 Поэтому 주셨는데 для начала Господь дал людям 10 заповедей. 그 법이 내려오고 나서부터 죽는 역사가 일어나고 사람이 죄인이 되고 또 죽고 하는 역사가 계속 일어나게 И 됩니다. после того, как пришел этот закон, люди начали умирать, и многие люди начали становиться грешниками. 우상을 섬겨서 죽임을 당하고 Некоторые были убиты за то, что они служили 7일에 другим 나무하러 богам. 갔다가 죽임을 당하고 А кто-то был убит, потому что он пошел в субботу 자, 여러분 собирать 인간은 дрова. 몰랐지만 하나님은 그렇게 될 것을 아셨기 때문에 Конечно, человек об этом не знал, но Господь знал заранее, что так и получится. 모세가 시내산에 있을 때 И поэтому Моисей, когда находился на горе 하나님이 Синай, 율법만을 주신 것이 아니라 то Господь ему дал не только закон. 그래서 40일 낮 40일 밤을 있으면서 Моисей пребывал на вершине горы 40 дней и 40 하나님이 ночей. 모세에게 하늘나라에 있는 성막을 И 보여주셨어요. Господь Моисею показал образец небесной скинии. 모세야 이것은 제단이야. Моисей, это называется жертвенник, 이거는 а 물두멍이야. это умывальник, 이거는 а 떡상이야. это стол хлеба в 이거는 предложение, а 촛대야. это светильник. 그러면서 하나님이 모세에게 하늘에 있는 성막을 다 이제 아주 이렇게 자세히 И 보여주고 таким образом Господь досконально показал скинию на небе Моисею. 그리고 모세에게 이 땅에 내려가거든 똑같이 그 하늘에서 본 그대로 만들라고 했어. И сказал, когда ты вернешься в стан, построй такую же скинию, которую я показал тебе. 그래서 모세가 시내산 내려올 때 손에는 율법을 쥐고 있었고 마음에는 이 성막을 가지고 내려오게 되었어. Поэтому Моисей вернулся с горы Синай с двумя скрижалами в руках и со скинией в душе. 그 여러분 출애굽기를 보시면 Когда мы читаем книгу Исход, 출애굽기 후반부부터 어떻게 모세가 오홀리압과 부살렐과 함께 이 성막을 짓는 부분이 나와요. в конце книги Исход написано о том, как Моисей построил скинию с Веселиилом и Агалявом. 여러분 성막에서는 죄를 사하는 일도 Дорогие, 있고 иногда в скинии грехи человека омываются. 그 안을 거룩하게 И также там 구별해서 отделяют место и сделают святым. 그 안에서 이제 하나님이 И 계실 수 благодаря 있었죠. этому Господь мог пребывать в скинии. 이스라엘 백성들은 죄가 많았기 때문에 그 죄 가운데 하나님이 И 거하실 так 수 как у израильтян 없어서 было много грехов, и Господь не мог находиться с ними. 하나님이 떠나시거나 아니면 이스라엘 백성들 И по 멸망하셔야 идее, 되는데 Господь должен был уйти, либо люди должны стать 이스라엘 проклятыми. 가운데 안에 성막을 만들고 그 안에 하나님이 Но благодаря тому, 거하심으로써 что люди построили скинию, и Господь начал пребывать в ней. 하나님이 그들과 함께 И Господь начал 계시고 находиться вместе с ними. 그러면서 그들을 멸하지 않아도 되는 그런 일들이 그런 이유에서 И 성막이 для того, чтобы люди 세워지게 не 되었다. стали истребленными, Господь повелел построить скинию. 여러분 이 성막에는 여러 가지 기구와 또 이 기구의 사이즈, 재료 이 모든 И 것들이 знаете, там 나타나 очень 있는 подробно написано о всех предметах скинии, о материалах и о размерах.
그 모든 것들은 어떤 하나님이 모세에게 이야기하신 Это все, о 것들이에요. чем сказал Господь Моисею. 그래서 그 안에 있는 모든 것에는 하나님의 어떤 И 마음이 знаете, во 담겨져 всех 있어요. предметах в Скинии вложено сердце Бога. 그래서 여러분들에게 그런 부분에 있어서 좀 더 И поэтому, 이야기하고 дорогие, я бы 싶습니다. хотел с вами разговаривать на эту тему. 먼저 성막의 사이즈를 Да, 좀 давайте 이야기해 сначала выясним 볼게요. размер Скинии. 예, 성막을 Если 보면 рассмотреть Скинию, 이제 남과 북으로 남쪽과 북쪽을 향해서는 да, 100규빗으로 되어 вдоль по 있고 южной и северной стороне там по 100 성막은 локтей. 아니고 성막은 안에 있고 이제 성막 그 뜰을 Yes. 뜰 앞에 이제 그 펜스를 Это 얘기하시는 то есть размер дворца Скинии. 그래서 이제 북쪽으로 Поэтому 100규빗 вдоль по северной стороне 100 локтей 그리고 и 남쪽으로 по южной 100규빗 стороне 100 локтей. 그리고 이제 동쪽과 И 서쪽으로 по восточной и 50규빗 западной стороне по 50 локтей. 이제 길쭉한 И 네모의 это 모양 имеет 가지고 форму прямоугольника. 그 다음에 이 성막의 뜰을 감싸는 그것은 바로 세마포로 되어 И 있고 знаете, и завесу окружали, да, 그리고 이제 искрученного 5규빗마다 весона. 기둥이 박혀져 И на 있어요. каждом пятом локте, да, стоял столб. 그래서 북쪽과 남쪽으로는 20개의 И по северной и 기둥, южной 그리고 동쪽과 서쪽으로는 По 10개의 северной и 기둥. южной стороне стояли по 20 столбов, а по восточной и западной стояли по 10 столбов. 이 기둥의 받침은 А 노시고요. подножья столбов были сделаны из меди. 아니 받침, 기둥을 받치는. Именно подножья столбов сделаны из меди. 예, 그래서 갈고리와 가름대는 А 은으로 되어 крючки и 있어요. связи были сделаны из серебра. 예, 그래서 이제 이 성막이 Да, 이렇게 되어 так вот 있고요. выглядит в целом скиния. 문은 А вход в 동쪽에 скинию находится 있습니다. на восточной стороне. 동쪽에 15규빗, 그 다음에 15규빗, 한편에 15규빗, 한편에 15규빗, 가운데 20규빗으로 이렇게 Да, вот 나눠져 там сделано к 있는데요. одной и к другой, к обоим сторонам по 15 локтей, а по центре завеса на 20 локтей. 가운데 있는 이 20규빗이 Вот именно 바로 для ворот 문입니다. двора завеса была в 20 локтей. 예, 가운데 문은 청색, 홍색, 자색, 그리고 가늘게 꼰 배실로 И вход был 만들어져 сделан из 있습니다. голубой, пурпуровой и червленой шерсти и из крученного весона. 여러분, 그래서 이제 그 문을 통해서 И 성막 안에 человек может 들어가는데요. войти через эту дверь в скинию. 들어가면 맨 먼저 И тогда он 제단이 сразу 나오고요. увидит жертвенник всесожжения. 그 제단을 지나면 И 물두멍이 дальше 나오고 за жертвенником находится умывальник. 문두멍을 지나면 거기 이제 За 성소가 умывальником 나오게 находится 되죠. святилище. 성소에 들어가면 И 오른쪽에는 в святилище 떡상, с правой стороны есть стол хлеба предложения. А с левой 왼쪽에는 стороне 등대, стоит светильник. 그리고 А 앞쪽에는 спереди 상단이 стоит 있고요. ковчег воскурения. 상단 뒤에는 И там 베일이 за этим 있는데 ковчегом стоит завеса. 베일을 젖히면 그 Если 안에 раскрыть 법궤가 эту 있습니다. завесу, то там находится ковчег 이게 завета. 성막 안에 있는 기구의 Да, это все 모두입니다. предметы, которые в скинии. 여러분, 저는 오늘 여러분에게 문에 대해서 좀 이야기하고 Дорогие, 있습니다. сегодня я говорю о двери. 여러분, 이 문은 바로 예수 그리스도를 Здесь двери 나타냅니다. символизируют Иисуса Христа. 여러분, 예수님은 그 성막의 뜰의 포장은 세마포 포장으로 Да, 하얀색이었는데요. и скиния была огорожена белой завесой. 그래서 이제 사람들이 그 성막의 포장을 쉽게 И 볼 수 люди могут 있죠. легко заметить эту завесу. 그런데 동쪽으로 가면 20규빗이나 되는 그 문은 바로 청색, 홍색, 자색, 가늘게 꼰 배실로 되어 А 있기 так как 때문에 двери в скинию на восточной стороне были сделаны из голубой, пурпуровой 금방 и 이제 눈에 띌 червленной 수밖에 없죠. и из крученного весона. Поэтому 그래서 эта 이제 дверь 그 очень заметна. 문으로 이제 И 성막에 через эту дверь 들어가는데요. человек может войти в скинию. 이 문은 바로 문 대신 То 예수 есть эта дверь 그리스도를 символизирует 나타내는 것입니다. Иисуса Христа, который стал для нас дверью. 여러분 여기 보면 청색, 홍색, 자색 그리고 가늘게 꼰 Да, эта 배실이 завеса 나오는데요. сделана из голубой, пурпуровой, червленой шерсти и из крученного 이 весона. 네 가지 색깔은 다 Эти 예수님을 четыре 나타내고 цвета символизируют также Иисуса.
이 네 가지 색은 바로 예수님을 그린 И даже они 사복음서를 나타내고 обозначают 있습니다. 4 книги Евангелия, которые описывают Иисуса. 이게 먼저 Голубой цвет, 청색은 давайте начнем с этого. 여러분 Да, 하늘이 это небесный 파란색이잖아요. цвет. 바로 Небо 하늘의 голубого цвета, 색입니다. поэтому это цвет неба. 그래서 이 청색은 예수님을 바로 하나님으로 표현한 Голубой цвет — это 요한복음입니다. книга Евангелия от Иоанна, которая выражает Иисуса Христа как царя, как 요한복음은 Бога. То есть, 예, да, 족보가 вот в 없습니다. Евангелии от Иоанна нет родословия. 왜냐하면 하나님은 Да, 족보가 это потому что у 없으시기 때문에. Бога нет родословия. 그리고 홍색은 Зачем 인간의 пурпуровый 색인데요. цвет? Это цвет человека. 누가복음을 Да, то есть это 가리키고 символизирует Евангелие от Луки. 있어서 이 누가복음은 예수님 Да, 인간으로 потому что Евангелие от 나타내셨고요. Луки выражает Иисуса Христа как человека. 그래서 누가복음에는 예수님 스스로 인자, Son of И даже Man이라고 часто 많이 Иисус 얘기하셨어요. в этой книге называет себя человеческим сыном. 그리고 누가복음에 있는 족보는 족보의 조상의 끝은 И 바로 потом 아담이죠. родословие в книге Евангелия от Луки начинается с Адама. 여러분 그리고 자색은 А червленый цвет, 이 옛날에 왕이 입던 색이 раньше 자색 одежда у царя 옷이었죠. была червленного цвета. 이 자색은 바로 예수님을 왕으로 Червленый 나타내는 цвет 색. символизирует Иисуса Христа, описывает Иисуса как царя. 마태복음을 바로 이 예수님 왕으로 마태복음 예수님 왕으로 Именно Евангелие 표현했는데요. от Матфея выражает Иисуса Христа как царя. 마태복음에 보면 예수님의 족보는 바로 И 왕들의 в 족보였고요. этом Евангелии написано родословие царя. 그리고 이 동방 박사들도 계속 유대인으로 왕으로 나시니 어디 계시냐, 유대인으로 왕으로 나시니 어디 계시냐 하면서 예수님을 И 자꾸 также 왕으로 восточные 표현했습니다. волхвы спрашивали, а где иудейский царь? Они так говорили об Иисусе. 그리고 예수님이 마태복음에서는 И 말씀을 также 많이 Евангелие от 전하셨는데요. Матфея Иисус проповедовал через Слово. 왕은 바로 И также 말씀으로 царь 이야기합니다. говорит через Слово. 여러분 가늘게 꼰 А из 배실은 крученного весона 이 실이 바늘에 따라서 바늘이 가는 어디든지 따라가는 종의 то есть 모습을 нитка идет 나타냈어요. туда, куда идет иголка. То есть это образ раба. 이것은 바로 Это Евангелие 마가복음이고요. от Марка. 마가복음 역시 Также 족보가 Евангелие от 없죠. Марка нет родословия. 왜냐하면 종은 Потому что у 족보가 раба 없기 нет 때문에 родословия. 마가복음을 보면 예수님이 일하시는 И в 부분이 этом 굉장히 많이 Евангелии очень 나옵니다. часто и много написано то, как Иисус Христос 그래서 работает. 이 네 가지 실은 바로 예수 그리스도의 다른 И 모습을 поэтому эти 나타내고 4 있는데 цвета, 4 материала выражают Иисуса. 성막을 들어가는 그 문을 바로 예수 И 그리스도를 поэтому 나타낸 вход в 거예요. скинию – это прообраз 이 세상에 Иисуса. 많은 사람들이 Хотя в 있지만 этом мире проживают многие люди. 예수 그리스도를 통해 그 안에 들어간 사람이 있고 예수 그리스도를 알고 Есть 보지만 люди, которые увидели Иисуса Христа и вошли в Него, а есть те, которые знают Иисуса Христа. 실제로 예수 그리스도를 알고 실제 예수 들어보고 실제 눈으로 보지만 Есть люди, которые знают, слышали об Иисусе Христе и видят Иисуса. 예수 그리스도를 통해 그 안에 들어간 사람이 있고 그 안에 들어가지 못한 사람이 Но 있어요. есть те, которые вошли в Иисуса Христа, и есть также те, которые 그럼 나는 еще не 교회를 вошли. 다니느냐 교회를 다니지 않느냐를 이야기하는 것이 아닙니다. Я сейчас не говорю о том, ходит человек в церковь или 여러분 нет. 예수 그리스도를 만나고 예수 그리스도를 통과한 사람과 Есть тот, который встретил Иисуса Христа и вошел в Него. 예수 그리스도를 보고 알고 들었지만 통과하지 않는 사람은 다른 И также 거예요. есть человек, который видел Иисуса Христа, встретил Его, но не вошел в Него. Разные вещи. 성막 안에 가면 굉장히 이렇게 찬란하게 되어 있습니다. И знаете, в скине все сияет. 등대도 금으로 되어 있고 И светильник сделан из золота. 여러분 떡상도 금으로 되어 있고 И стол хлебов сделан из золота. 굉장히 많은 금이 있어서 휘황찬란한데 Да, в скине много золота, поэтому прям сияет. 밖에서는 문과 휘장 때문에 안을 들여다볼 수 없지요. А снаружи из-за двери и из-за завесы люди не могут 밖에서는 посмотреть, 그냥 что 기둥으로 внутри. 박혀 있는 그 세마포 천으로 된 그런 것밖에 볼 수 없는데 То есть снаружи люди смотрят только на завесу, да, которая стоит благодаря 여러분, столбам. 예수님도 실제로 예수님 안에 들어가서 그 안에 있는 예수님을 본 사람과 Есть те, которые вошли в Иисуса Христа и увидели Иисуса Христа 실제로 внутри Него. 밖에서 그냥 아 예수님 이렇구나 이렇게 생각하는 사람은
다르다는 것입니다. И даже есть люди, которые просто вне Иисуса Христа стоят и образно 오늘날 представляют о 많은 нем. 사람들이 예수님을 알고 있고 교회를 다니지만 Правда, в наше время многие люди знают об Иисусе Христе и 실제로 посещают церковь. 예수님 안에 들어간 사람과 예수님 밖에서 알고 있는 사람이 이렇게 나누어지고 있는 Но 거죠. люди делятся на две группы, на те, которые вошли в Иисуса Христа, и те, которые стоят 그럼 вне 예수님 안에 Иисуса. 들어가 있는 사람은 어떠한 사람입니까? А какие люди вошли в Иисуса Христа? 바로 예수님을 만난 사람입니다. Это те, которые встретили 예수를 Иисуса. 만나면 그 삶이 변화될 수밖에 없게 Да, 되는 после 거죠. встречи с Иисусом жизнь людей обязательно 여러분, 내가 изменится. 원래 죄가 있는데 Да, у меня поначалу был грех. 죄가 내 마음에 가득 차 Да, 있는데 мое сердце было полно 내가 грехов. 예수님을 만나고 예수님을 통과했다고 생각해 보세요. Но давайте представим, что я встретил Иисуса Христа и вошел в 그래도 Него. 내가 만약에 죄가 있다면 И после этого, если у меня останутся грехи, 예수님을 만난 것과 예수님을 만나지 못한 게 무슨 차이가 있겠냐? какая разница, встретил я Иисуса Христа или 오늘날 нет? 많은 사람들은 Но сегодня многие люди, 내 죄를 가지고 하나님을 만나길 да, с 원합니다. грехом в сердце, они хотят встретить Бога. 많은 사람들은 하나님을 만났다고 마음에 И 이야기하는데 многие люди говорят, что они встретили Бога. 그 마음에 우리가 물어보게 되면 Но когда мы спрашиваем у них, 그 마음은 여전히 죄로 마음이 가득 차 있는 것을 я 볼 수 когда 있어요. разговариваю с ними, то есть замечаю, что их сердца переполнены 여러분, грехами 예수님이 еще. 이 땅에 왜 오셨습니까? Так зачем Иисус явился на этой 왜 земле? 예수님이 오셔야만 Да, зачем 했습니까? Иисусу нужно было явиться на этой земле? 여러분, Благодаря тому, что 이 땅에 Иисус явился на этой 오셔서 земле, 소경이 눈을 뜨시고 у слепого открылись глаза, 중풍병자를 고치시고 Он исцелил 또 расслабленного, 많은 기적을 и Он 일으키시고 творил много чудес в этом мире. 가늠한 여자를 살려주시고 Иисус спас женщину, взятую в прелюбодеянии. Он усмирил, да, 귀신을 волну, 쫓아내시고 Он изгонял бесов. 이런 많은 일들을 하셨습니다. Он творил много чудес. 그렇지만 예수님이 이 일을 하시기 위해서 이 땅에 오신 것은 아닙니다. Но Иисус явился на этой земле не для того, чтобы 이 работать. 일을 하기 위해서라면 Чтобы работать, 굳이 예수님이 오시지 않아도 для работы Иисус может не 예수님의 прийти. 제자들이나 선지자에게 능력을 Да, 주어서 Он может вместо этого давать силу своим 그 ученикам и 선지자들이 пророкам. 얼마든지 이런 일들을 할 수 И 있었을 пророки 거예요. вместо Иисуса Христа вполне могли бы сотворить такие 여러분, чудеса. 베드로도 앉은뱅이를 И 일으켰고 Петр поднял хромого человека на ноги. 그 사도 바울도 죽은 사람을 И 살려냈고 даже апостол Павел оживил мертвого. 에스겔은 말씀으로 하나님의 말씀을 통해서 많은 말라는 뼈들을 실제로 살린 일들을 했고 И также в Иезекииля там сухие кости восстали. 엘리사 선지자는 나만 장군의 문둥병을 고쳐주었고 И также Елисей исцелил военачальника 여러분 그 Неймана. 다음에 사도 바울은 귀신 들린 사람을 И 쫓아내주었고 также апостол Павел изгонял бесов. 여러분 이런 모든 예수님이 하셨던 일들은 Все, что сделал Иисус на этой земле. 예수님이 제사를 통해서도 능히 이루실 수 있었고 그렇게 Он эти 하셨었죠. чудеса мог бы творить через своих учеников вполне. 그렇다면 예수님이 이 땅에 오신 이유가 Все-таки по 무엇입니까? какой причине Иисус явился на этой земле? 예수님 왜 이 땅에 오셔야만 Почему 했습니까? Иисус должен был прийти на эту землю? 마태복음 1장에 보면 이런 말씀이 В первой 나옵니다. главе Евангелия от Матфея написано такое слово. 아들을 낳으리니 이름을 예수라 이런 저가 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 Родит 자이시니 же сына, наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет своих людей от грехов их. 이 땅에 오신 То есть 이유는 причина, по которой Иисус явился на этой земле. 여러분 능력을 나타내고 막 병자를 고치기 위해서 오신 것이 Да, он 아닙니다. явился не для того, чтобы явить чудеса, помогать 예수님 людям. 굉장히 분명한 목적을 가지고 이 땅에 Да, 오셨는데 Иисус явился на этой земле с четкой целью. 그것은 사람들의 인간들의 죄를 씻는 일을 하시기 위해서 Он 오신 явился для того, чтобы спасти своих людей от грехов. 이런 죄를 씻기 위해서는 죄가 없는 예수님만이 우리 죄를 씻으실 수 Да, 있습니다. только Иисус Христос, который без греха может омыть наши грехи. 예수님이 하셨던 다른 어떤 기적들은 예수님의 제자를 통해서 얼마든지 하실 수 Да, прочие 있었지만 чудеса, которые Он сотворил, Он мог бы их сотворить вполне через своих учеников. 인간의 죄를 씻는 것은 예수님 외에는 하실 분이 Но кроме 없었기 Иисуса 때문에 Христа никто не мог бы омыть грехи человеков. 예수님이 이 땅에 오신 И 겁니다. поэтому сам Иисус явился на этой земле. 여러분 성경 히브리서에 И 보면 в послании к евреям написано 부분에 대해서 좀 자세히 очень 이야기하고 подробно об этом. 그럼 히브리서 10장에 보면 Да, в 10 главе к евреям. 여러분 옛날에 사람들은 양이나 염소를 통해서 제사를 드렸다고 Да, 하고 раньше люди приносили агнца или козу в жертву.
제가 시간이 되면 좀 더 자세히 여러분에게 성경을 펴서 설명을 드리겠습니다만 Да, если бы у меня было больше времени, то я бы открыл Библию и объяснил бы. 히브리서 10장에서는 양이나 염소를 통해서 제사를 드렸습니다. Да, в 10 главе люди приносили в жертву агнца либо козу. 근데 양이나 염소를 통해 드리는 제사에 문제점이 있습니다. Но есть проблема в таком жертвоприношении. 왜냐하면 인간은 끊임없이 죄를 짓는데 Потому что человек, как правило, без конца грешит. 양이나 염소는 그때 한때 죄, 한 번의 죄밖에 씻을 수 Но 없기 때문에 знаете, агнцы или козлы могли омыть грехи только 항상 временно. 인간을 깨끗하게 하지 То есть 못하고 они не могут сделать навсегда человека чистым. 그래서 하나님은 양이나 염소가 아닌 다른 제물을 원하셨는데 И поэтому Бог хотел другую жертву, не козу и не агнца. 바로 예수 그리스도. Да, это был Иисус Христос. 여러분 한번 생각해 보십시오. Дорогие, пожалуйста, 한번 여러분이 подумайте. 생각해 보시면 쉽게 이해를 하실 수 있어요. Дорогие, если вы подумаете, то вам будет легко понять. 여러분 양과 염소와 예수님의 다른 점은 무엇입니까? Чем отличается тогда агнец, коза и Иисус? 예, 굉장히 많이 다르죠. Да, есть очень большая разница между ними. 다른 게 굉장히 많습니다. Очень много отличий. 그렇지만 죄를 씻는 하나님의 양으로서 제물로서 무엇이 다릅니까? Но чем они отличаются, будучи жертвами за 그럼 грех? 히브리서에 보면 Да, в последней к 이 евреям 양이나 написано. 염소나 송아지는 우리 죄를 언제든지 항상 깨끗하게 씻지 못한다고 해요. Там написано, что они не могут омыть наши грехи навсегда. 하나님은 다른 제물을 원한다고. И поэтому Господь хотел других жертв. 이 양이나 염소나 이 동물들은 우리를 영원히 깨끗하게 씻지 못한다고 해요. Да, так как эти животные, агнцы и козы не могут омыть наши грехи навсегда. 그러면서 하나님 나는 이 제물을 원치 않는다. И Бог говорит, я не хочу такие 나는 приношения. 다른 제물을 원한다. Я хочу другое приношение. 여러분 그분이 바로 다른 제물이 바로 예수 И 그리스도. это другое приношение был Иисус. 여러분 그러면 예수님이 양과 염소와 다른 점이 무엇이었으면 제물적인 관점에서 Да, и будучи жертвой, чем Иисус Христос отличается от агнцев или коз? 다른 점은 Чем Он 양과 отличается? 염소와 송아지는 한 번의 죄밖에 못 Вот 씻지만 агнцы, козлы и тельцы могут омыть только временно. 예수님은 우리의 죄를 영원히 씻을 수 있는 분이시라는 겁니다. А Иисус Христос это тот, который может омыть наши грехи 여러분 навсегда. 그래서 예수님은 우리를 영원히 깨끗하고 영원히 온전케 하신 것입니다. И поэтому Иисус Христос навсегда оправдал и очистил нас. 그래서 예수님이 이 땅에 오셨고 И поэтому Иисус пришел в эту 예수님 землю. 이 땅에 많은 사역을 통해서 그리고 마지막에 십자가에 못 박혀 달려 돌아가시게 돼요. И Он провел, и вел Он служение, и в конце концов умер на кресте. 여러분 성경에 죄의 삭은 사망이란 말이 있는데 Библия говорит, возмездие за грех – смерть. 여러분 죄를 씻기 위해서는 사망이란 값을 치러야 됩니다. Да, чтобы омыть наши грехи, нам нужно расплатиться смертью. 그 값을 치르기 위해서 예수님께서 십자가에 못 박혀 돌아가시게 되었고요. И для того, чтобы с этим рассчитаться, Иисус Христос умер как жертва. 여러분 예수님은 십자가에서 마지막으로 다 이루었다는 말씀을 하시고 돌아가시게 돼요. И оставив последнее слово совершилось, Он умер на кресте. 여러분 예수님은 십자가에 못 박혀서 우리의 모든 죄를 씻으셨습니다. И будучи пригвожденным ко кресту, Он омыл все наши грехи. 여러분 한번 깊게 생각해 보시기 바랍니다. Дорогие, попробуйте подумать глубже. 여러분 많은 사람들은 예수님이 우리 죄를 씻었지만 Многие люди говорят, да, хотя Иисус Христос омыл все наши грехи. 우리가 죄를 지었을 때 죄를 하나님 앞에 용서해 달라고 빌어야 된다고 Но 얘기합니다. когда мы будем согрешать, то мы должны просить у Бога 여러분 прощения. 그런데 이런 마음에서 깊이 생각해 보세요. Но попробуйте глубже подумать об этом. 하나님은 영원하신 분이십니다. Бог вечный. 우리는 이 땅의 세계는 시간의 세계이기 때문에 А этот мир принадлежит времени. 과거가 있고 현재가 있고 미래가 있는 것이죠. Да, поэтому есть прошлое, настоящее и 그래서 많은 будущее. 사람들은 난 앞으로 미래 죄를 짓지 않았기 때문에 Да, и люди говорят, мы в будущем еще не согрешили. 예수님이 내 죄를 씻어 주셨고 И Иисус Христос омыл мои грехи. 그때부터 짓는 죄는 용서해 달라고 예수님 앞에 구해야 된다고 Но 얘기해요. если мы будем грешить в будущем, то за это нам нужно будет просить прощения. 그렇지만 예수님은 이 땅의 세계에 사시는 분이 아니십니다. Но, дорогие, Иисус Христос это не тот, который пребывает в этом временном мире. 성경은 예수님께서 난 알파와 오메가라고 얘기하죠. Да, Бог говорит в Библии, что Он альфа и омега. 처음이요 나중이라고 얘기하죠. Он говорит,
Он есть начало и 여러분, 이 конец. 영혼의 세계에서 하나님은 이 세상의 시작과 끝을 한눈으로 И 보고 계십니다. Господь в вечном мире смотрит на этот мир, на начало и на конец 하나님이 одновременно. 예수님의 등에 우리의 죄를 넘길 때 И когда Господь возложил на спину Иисуса все наши грехи, 거기에서 사람들을 나누어서 죄를 나누신 것이 아니라 그 모든 죄를 예수님에게 넘기셨고 и Он не делил эти грехи по времени, Он все грехи возложил на 예수님의 Иисуса. 피는 여기 있는 모든 죄를 씻었다는 거예요. И кровь Иисуса Христа мыла все грехи. 여러분 예수님 안에 들어갔다는 것은 무엇입니까? Что значит вошел в Иисуса? 여러분, 예수님 안에 들어가서 성막 안에 들어간 것과 성막 밖에 있는 것은 다를 것입니다. Да, это есть большая разница между человеком, который стоит вне скинии, и человеком, который вошел в 들어가면 скинию. 제단이 보이고 물두멍이 보이고 성소가 보이고 다른 것이 보이기 시작할 거예요. Да, если человек войдет в скинию, то он увидит жертвенник, умывальник, святилище и другие предметы. 여러분 그런데 성소 밖에서는 그냥 문만 보이고 휘장만 보이지 그 외 아무것도 보이지 않는 것. Но человек, который стоит вне скинии, он будет смотреть только завесу, только вход, ничего другого. 분명히 문 안에 들어간 사람과 문 밖에 있는 사람은 차이가 있는 거죠. Есть разница между человеком, который вошел в скинию, и человеком, который стоит вне 나는 скинии. 교회를 다녔다고 해서 다 문 안으로 들어가는 것이 아닙니다. Да, то, что человек посещает церковь, это не означает, что он вошел в дверь. 마음에 예수님을 만나서 예수님 안으로 들어간 것을 이야기합니다. Да, мы говорим о том, что в сердце человек должен встретить Иисуса и войти в 예수님 него. 안으로 들어간 것은 무엇입니까? Что означает войти в Иисуса? 예수님이 우리를 위해서 흘리신 죄 사함의 보혈을 마음에 받아들였다. Да, это означает, что человек принял в свое сердце кровь Иисуса Христа, которому он омыл 문 все 밖에 있는 грехи. 것과 문 안에 들어 있을 때는 문 밖에 있는 것과 문 안에 있는 것은 보는 것이 다른 것처럼. Да, также человек, который стоит вне скини, человек, который в скине, смотрят по-разному, 밖에 있는 по-другому. 것과 예수님 안에 있는 것은 차이가 있는 И 것이죠. поэтому есть разница между человеком, который стоит вне Иисуса, и человеком, который в 예수님 밖에 있는 Иисусе. 사람들은 여전히 죄의 마음이 매여 있습니다. И человек, который стоит вне Иисуса Христа, привязан к своим грехам. 죄를 씻어 주셨고, А Иисус омыл все наши 결국 грехи. 인류의 모든 죄를 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가셨지만 И хотя Он умер на кресте за грехи 여전히 всех людей, 마음의 죄로 인해 마음의 가책을 받고 있고, но многие люди получают осуждение за свои грехи. 마음의 죄로 인해서 여전히 내가 고통하고 있다면 Если человек еще продолжает страдать за свои грехи, 그것은 예수님 안에 있는 것이 это 아닙니다. означает, что этот человек пока не вошел в Иисуса. 예수님 안에 있는 사람은 어떤 사람입니까? А какой человек вошел в Иисуса? 마음이 죄에서 해방을 받은 사람입니다. Это тот, который в сердце освободился от грехов. 더 이상 마음이 죄에 매이지 않는 사람이야. Это человек, сердце которого больше не привязывается к 여러분 грехам. 이제 날씨가 완전 여름으로 바뀌었죠. И знаете, уже наступила летняя погода, 그래서 이 날씨가 이제 굉장히 더워져서 이제 방방마다 에어컨을 사용하고 и 있어요. стало очень жарко, поэтому мы начали включать кондиционеры в каждой 제가 комнате. 사는 집에도 에어컨이 있는데 И даже в моем доме стоит кондиционер. 이제 저는 제 방에 이제 그 창문에다가 에어컨을 하나 놓고 이제 그걸 틉니다. Да, у меня кондиционер стоит именно установлен на окне. 근데 Ну, 여러분 복도 내 방 밖에 있을 때는 되게 더워요. мне очень жарко и душно, когда я стою в коридоре, вне комнаты. 땀이 나고. Я начинаю потеть. 근데 이제 방문을 열고 내 방에 딱 들어가면 Но когда я вхожу в свою комнату, 시원하죠. сразу становится 그 안에 прохладно. 에어컨이 있기 때문에. Потому что в комнате стоит 내가 кондиционер. 밖에 있어도 덥고 안에 있어도 덥다면 Но если бы мне было душно и в комнате, и там, на улице, 에어컨에 문제가 있는 거죠. то это означает, что с моим кондиционером есть 에어컨 проблема. 이렇게 오래 틀어놨는데 왜 아직도 따뜻해지지 않아? Кондиционер долго работает, но почему же, да, не похолодало? 이제 에어컨의 문제는 컴프레셔나 아니면 그 프레온 가스에 문제가 있어서 보통 에어컨은 돌아가지만 따뜻하지 않는데 시원하지 Это 않는데 происходит, когда проблемы возникают там в компрессоре или с газом. 에어컨에 문제가 있는 거예요. Значит, есть проблемы в 그건 우리가 кондиционере. 믿는 예수 그리스도에 문제가 А 있습니까? разве проблемы могут быть в Иисусе Христе, которого мы 입니다. верим? 절대 있을 수 Нет, 없습니다. в Иисусе Христе нет 근데 никаких 많은 проблем. 사람들은 But then Но many многие people, люди 예수를 만나기 전에도 и до встречи с Иисусом, 예수를 만난 и 후에도 после встречи с Ним, 마음에 여전히 죄를 가지고 있다면 если дальше эти люди будут жить с 그것은 грехами, 잘못된 신앙을 하고 있는 это 것입니다. означает, что эти люди неправильно ведут духовную жизнь. 예수를 만나면 Если они встретят Иисуса, 예수를 통과하면 если они войдут в 여러분 Иисуса, 마음에 죄가 씻어지는 경험을 하실 거예요.
то человек точно пройдет через прощение 여러분, грехов. 여러분 마음의 죄에 대해서 자유를 얻게 되고 И тогда человек освобождается от своих грехов. 기쁨과 소망을 얻게 될 И 것이다. человек, в конце концов, приобретает 예수를 радость и 만나고 надежду. 예수를 통과하면 Если он пройдет через Иисуса, 여러분 마음의 죄의 문제뿐만이 아니라 то он освобождается не только от своих грехов, 여러분의 и 삶에 даже что касается жизни 여러분의 его, 인생에 있는 여러 가지 어려운 일, и все трудности в жизни его, 고통들 и страдания. 예수를 통과하는 순간 이런 고통이나 문제에서 여러분 자유롭게 Как 된다는 только он 것이죠. войдет в Иисуса Христа, то этот человек освобождается от трудностей и 예수를 проблем в 만나기 жизни. 전에도 고통했는데 Ну, до встречи с Иисусом мы страдали. 예수를 만나고 난 후에도 고통한다면 Но если человек продолжает страдать и после встречи с 예수를 ним, 만난 의미가 то какой 무엇이겠어요? ему смысл, что он встретил Иисуса? 에어컨이 켜져 있는 방에 들어가도 덥고 나와도 덥다면 그 에어컨이 무슨 일을 하는 것이겠어요? Если мне будет жарко и в коридоре, и в комнате, то в чем смысл в том, что кондиционер работает? 몸이 아파서 약을 먹었는데 Знаете, я заболел и выпил 약을 таблетки. 먹기 전에 아팠고 약을 먹어도 아프다면 약을 먹는 의미가 없는 Если 것처럼 я болею до употребления таблеток и после употребления, то нет никакого смысла в том, что я 많은 выпил 사람들은 таблетки. 교회를 다니고 열심히 하나님을 믿는다고 하지만 Да, многие люди посещают церковь и говорят, что они служат Господу 보는 눈으로 усердно. 보고 알지만 Хотя они видели все это своими глазами и слышали. 막상 그 문을 통과하지 못한 사람들 Но если они не вошли в эту дверь, 예수를 만나기 전에 있던 마음의 문제 то все свои проблемы, которые были у них до 예수를 만나기 встречи, 전에 있던 마음의 고통 страдания их до встречи с 예수를 만나기 Иисусом. 전에 있던 죄의 짐을 그대로 지고 있다는 것이죠. Да, и эти люди и после встречи продолжают нести свои тяжелые 여러분 грехи. 저는 목회를 하면서 Вот я в своем 내 служении, 자신도 물론이고 конечно, это и меня касается. 많은 사람들을 예수님으로 인도했었습니다. Но на самом деле я многих людей вел к 많은 Иисусу. 사람들의 마음에 죄가 있었고 죄 때문에 고통하고 У 있었는데 них было много грехов, и они страдали от них. 그들이 예수님이란 문을 통과하면서 Но когда они вошли в двери именем 그들이 Иисус, 마음에서 죄에 대해 해방을 받고 마음에서 기뻐하고 소망을 가지는 것을 볼 수 있어요. то я видел, что они сердцем освободились от грехов, радовались и 여러분 стали 우리 счастливыми. 선교회에 어떤 목사님이 계시죠. Да, в нашей миссии есть один пастор. 이분은 처음부터 목사님이 아니었습니다. Он не был пастором с самого начала. 이분은 원래 사람을 죽인 살인수였습니다. Он был убийцей. 그리고 감옥에서 복역을 하던 사람이었습니다. И он был в 굉장히 колонии. 성격이 난폭했고 Он был очень агрессивным. 감옥에서도 많은 문제를 일으켜서 И в колонии он творил много проблем. 보통 감옥을 가면 형을 받으면 감옥에 가면 제한동안 형이 보통 깎이는 게 정상인데 Обычно, когда человека приговаривают к лишению свободы, то срок на самом деле сокращается. 이분은 오히려 감옥 가서 형이 더 늘어났어요. Но, знаете, его срок пребывания в колонии, да, наоборот, увеличился. 그리고 이제 많은 문제를 일으켰기 때문에 Потому что он в колонии творил много проблем. 곳으로 이제 뭐 또 옷 이동되고 또 이동되고 여러 군데 감옥을 거쳤어요. И его, знаете, переводили в разные колонии несколько раз. 근데 어느 날 이분이 감옥에 있으면서 Когда этот человек находился в колонии, 어떤 사람을 만났어요. встретил одного 그 человека. 사람도 같은 살인수였는데 Он тоже был таким же убийцей, как он. 그 사람이 이야기하는 걸 И он слышал, как этот человек говорит. 나는 죄가 없다. Он говорит, у меня нет греха. 사람들이 다 그 사람 미쳤다고. И тогда все другие назвали того человека 야, 네가 сумасшедшим. 죄가 없으면 왜 감옥에 있어? Слушай, если бы у тебя не было греха, то зачем ты 그래서 пришел сюда? 이분이 이 사람이 찾아갔어요. И поэтому этот пастор обратился 야, к 너 нему. 죄가 없다고? Ой, говорят, что у тебя нет 네가 греха. 죄가 없는데 어떻게 감옥에 있어? Слушай, если у тебя нет греха, то почему ты сидишь в 너 колонии? 말도 안 돼. 너 정신병자야. Ты с ума сошел, говоришь ерунду. 그 사람이 설명해 줬어요. И тогда он объяснил ему. 아니에요. 나는 죄가 많아요. Не, на самом деле у меня много грехов. 그렇지만 예수님이 내 죄를 다 씻어주죠. Но Иисус омыл все мои грехи. 예수님 내 죄를 다 씻어주기 때문에 난 죄가 없어요. У меня нет греха, так как Иисус омыл все мои грехи. 이 사람이 그 얘기를 듣고 마음에 충격을 И 받았어요. пастор, когда услышал эти слова, он получил 그러면서 огромное 자기도 сотрясение. 때로는 앞에서는 막 힘센 척하고 앞에서는 강한 척하지만 Он строил из себя сильного человека перед другими. 한편 자기의 마음에서 두려움이 있었어요. Но с другой стороны, он испытывал 마음 страх. 깊숙이에선 자기도 죄를 씻고 싶은 마음이 Да, в 있었어요. глубине его души было желание, чтобы 그래서 очиститься от 그 грехов. 사람에게 이야기를 И 들었어요. поэтому он начал прислушиваться к тому человеку. 잘 이해하지 못했어요. Но он не очень хорошо понимал его. 그래서 이제 막 고민하고 И 있는데 поэтому он думал и переживал. 이 사람이 가슴 품에서 책을 하나 꺼냈어요. Тогда его сокамерник отдает одну книгу.
박옥수 목사님이 지으신 책인데 Да, эта книга, написанная пастором Оксупак. 죄사함 거듭남의 비밀이라는 책이에요. Да, книга называется «Секрет прощения грехов и рождения 여러분 свыше». 가운데서도 이 책을 읽으신 적이 없다면 Если вы еще не прочитали эту книгу, 꼭 한번 읽어보시기를 바라요. да, обязательно прочитайте эту книгу хотя бы 여러분의 раз. 신앙에 굉장히 큰 도움을 줄 거예요. Книга может быть полезной для вашей духовной жизни. 작년에는 미국의 30개 도시를 다니면서 크리스마스 Да, в 칸타타를 прошлом году мы посетили 30 городов и провели рождественский 목사님이 концерт. 한국에서 이 책 죄사함 거듭남의 비밀 책을 10만 권을 И 보냈어요. тогда пастор отправил из Кореи 100 тысяч книг для 아마 концерта. 이 방송을 보는 여러분 중에서도 칸타타우스의 책을 받으신 분이 Да, 분명히 я 계실 уверен, что некоторые из вас были на нашем концерте и получили в подарок эту 그리고 книгу. 읽으신 분도 많이 계실 И, возможно, уверен, что многие из вас прочитали 그래서 эту книгу. 우리가 칸타타 크리스마스 칸타타 끝나고 참석한 사람들에게 이 책을 나누어 И после завершения концерта мы участникам раздавали эти книги. 많은 사람들이 이 책을 보고 기뻐하고 마음의 변화를 입었어요. Многие люди, прочитав эту книгу, обрадовались, и они преобразовались. 다시 그 감옥 이야기로 돌아가서 Да, давайте вернемся к тому пастору, который раньше сидел в колонии. 이분이 그 책을 읽기 시작했어요. Да, это пастор начал читать книгу. 죄사함 거듭남의 비밀은 성경을 통해서 어떻게 우리 죄를 깨끗하고 완벽하게 씻는지를 우리에게 자세히 안내해 주는 책이에요. Да, эта книга «Секрет прощения грехов и рождения свыше» очень подробно объясняет то, как 그 наши грехи 사람이 были 밤이 омыты. 늦도록 아침이 밝도록 책을 읽었어요. Да, всю ночь и до самого утра этот человек читал книгу. 참 책을 읽다 보니까 И когда он читал книгу, 자기 죄가 예수님에게로 넘어간 것을 발견했어요. то позже он понял, что все его грехи перешли на Иисуса. 한참 책을 읽다 보니까 Пока он читал эту книгу, 예수님이 그 죄에 대해서 값을 치르기 위해서 십자가에 못 박혀 돌아가신 것을 발견했어요. он понял, что Иисус умер на кресте, чтобы омыть все грехи людей. 어느 날 이 사람이 그걸 발견하면서 자기 마음의 죄가 씻어진 것을 Когда эта правда открылась ему, то его грехи омылись. 막 가서 다른 사람들에게 이야기를 하기 시작해요. И он начал об этом рассказывать другим людям в колонии. 야, 내 죄 없어졌어. Слушайте, мои грехи исчезли. 야, 나 이제 의인이야. Я теперь оправдался. 자기와 가까이 지내던 친구들 그리고 같이 그 곳에서 이제 있던 그 죄수들이 깜짝 놀랐어요. Сокамерники и другие осужденные испугались и удивились. 아니 저 미친 거 아니야? Ой, должно быть, он с ума сошел. 교도소에서 나쁜 일만 골라서 하면서 Он в колонии творил плохие вещи постоянно. 살인도 하고 문제도 일으키고 Он убивал человека и творил разные 또 проблемы. 교도소에서 형도 И 늘어나고 срок пребывания в колонии увеличился даже. 계속 문제 일으키면서 죄가 없다고. Да, он постоянно творит проблемы и говорит, что теперь у него нет 야, греха. 너 미쳤냐? Ты с ума сошел? 사람들이 그 사람에게 손가락질하기 И люди начали, да, указывать на него 미쳤다고 пальцем и 그래요. назвали его сумасшедшим. 야, 나 미치지 않았어. Нет, я не сошел с ума. 정상이야. Со мной все в порядке. 죄가 많았는데 У меня было много грехов. 내 죄가 다 씻었어. Но все мои грехи омылись. 난 깨끗해. Я стал чистым. 난 죄가 없어. У меня нет греха. 야, 너 살인수야. Эй, не забывай, ты убийца. 너 여기서 얼마나 아픈지 많이 했어. Ты помнишь, сколько проблем ты 죄가 натворил? 없어. Как ты можешь сказать, что у тебя нет греха? 여러분, 하나님을 만난 사람, 만나지 않은 사람은 절대 하나님을 만난 사람을 이해할 수 없어. Люди, которые не встретили Бога, никогда не поймут людей, которые встретили Бога. 그래서 그때부터 많은 사람들이 핍박을 했어. И с того времени многие люди начали гонять 죄를 его. 지을 때는 친한 친구였는데 Когда они грешили вместе, то были близкими друзьями. 근데 복음을 전하니까 그때부터 Но 핍박을 когда 했어. этот пастор начал проповедовать Евангелие, то другие осужденные начали 친구들이 его 다 гонять. 등을 돌리기 시작. И все близкие друзья отвернулись от него. 그래서 이분은 예수를 만났는데 Хотя он встретил Иисуса, 죄가 씻어진 것을 깨달았기 때문에 так как он осознал, что все его грехи были омыты. 거기에 죄로 고통하는 동료들에게 이야기하고 싶어. И поэтому он хотел сказать своим друзьям, которые страдают от 여러분 грехов. 누가 그 마음에 복음을 전할 수 있는 마음을 주었습니까? Да, кто дал этому человеку сердце и желание 그것은 проповедовать 자기의 Евангелие? 결심이나 노력으로 된 것이 아니야. Да, это произошло не его решимостью 그 и волей. 마음에서 하나님이 그 마음을 바꿔주신 거예요. Да, это Господь изменил его сердце. 그가 예수님 안에 들어오면서 После того, как он вошел в 예수님이 Иисуса, 그의 삶의 주인이 되면서 после того, как Иисус стал его хозяином, 그를 이끌어 주었어. Иисус начал вести 처음에는 его. 많은 사람이 이 사람을 핍박했어요. Да, вначале многие люди гоняли его, 배척했어요. да, отворачивались от него. Но 그렇지만 несмотря на это, 시간이 지나면서 когда прошло немного времени, 한 명, 두 명 이분이 전한 복음에 귀를 기울이시. да, один за другим начали прислушиваться к Евангелию, которое он проповедовал.
구원받는 사람들이 일어나기 시작. И начали появляться люди, которые получают спасение. 이분이 교도소에서 기도를 했어요. И поэтому он в колонии помолился. 아버지, 주님께서 저에게 이 귀한 복음을 주셨는데 Отец Небесный, Ты мне подарил это драгоценное Евангелие. 제가 이 복음을 교도소에 다 전하고 싶어요. И поэтому я хочу проповедовать это Евангелие во 그때 всех 이제 колониях. 얼마 있지 않으면 제 형이 끝나서 제가 나가게 되는데 И вскоре мой срок пребывания закончится, и я выйду на 앞에 свободу. 구하고 싶은 것이 있어요. Но есть то, что я хочу попросить у 교도소에 тебя. 나가기 전에 Перед тем, как выйти на свободу, 교도소에는 모든 그 방방마다 я хочу в каждой камере в этой колонии 구원받은 그리스도인이 한 명씩은 있도록 일해 주십시오. появился хотя бы один спасенный 내가 человек. 교도소에 나가도 После моего 방에는 한 освобождения, 명이 다시 불씨가 되어서 복음이 번져질 수 있도록. я хочу, чтобы через эти спасенные люди Евангелие дальше распространилось. 진짜 어려운 거였지만 이분이 기도했어요. Хотя это было непросто, но он помолился за 그리고 это. 어떤 일이 일어난 줄 아십니까? И знаете потом, что произошло? 이분이 복음을 전하면서 Когда он проповедовал 교도소에 Евангелие, 나가게 되었는데 и потом вышел на свободу. 나갈 때 하나님이 그에게 약속하신 것처럼 И перед тем, как он вышел, 적어도 한 방에 한 명 이상은 구원받는 그리스도인이 생겼다. Господь исполнил его обещание, и в каждой камере появился 그래서 по 그들이 одному 다시 спасенному 복음의 человеку. 바톤을 이어받아 복음을 전할 수 있다. И эти люди получили эстафету и дальше начали проповедовать Евангелие в этой 우리는 колонии. 교도소에서 나와서 더 이상 옛날의 삶을 살지 않았어. А этот человек после освобождения перестал жить прежней 왜냐하면 жизнью, 그가 예수님을 만났기 때문에. так как он встретил Иисуса. 그래서 그는 복음을 전하는 전도자의 길에 들어서게 되고 Да, он выбрал путь проповедника. 를 거친 후 지금 복음을 전하는 목사가 되었어요. Прошел обучение и стал пастором, 여러분, который проповедует 한국뿐만이 Евангелие. 아니라 Он не только для корейцев. 전 세계에 다니면서 복음을 전하고 있고. Он путешествует по всему миру и проповедует всем людям. 이분은 교도소에서 인기가 많아요. Да, знаете, особенно он становится популярным в 그래서 колониях. 교도소에 많은 프로그램이 있는데 이 사람들을 바꾸기 위한 И в колониях есть различные программы для того, чтобы изменить осужденных людей. 실질적인 효과를 거두지 못하고 Эти 있어요. программы были не очень эффективными. 우리는 한국뿐만이 아니라 미국 또 아프리카에 다니면서 И поэтому он не только в Корее, но и в Штатах и в Африке. 그래서 강연을 하고 있고 Он читает лекции для осужденных 많은 людей. 죄수들이 이 목사님의 말씀을 듣고 마음의 변화를 받고 새로워지고 있어요. И многие осужденные люди, слушая этого пастора, изменились и живут новой 여러분, жизнью. 예수님을 만난 사람과 예수님을 아는 사람 И поэтому есть разница между человеком, который вошел в Иисуса Христа, и человеком, который знает просто Иисуса. 빨간색이구나. Это голубой цвет, 파란색이구나. это пурпуровый цвет, 저 적색이구나. это червленый цвет. 여러분 그렇게 보고 아는 사람과 Есть такой человек, который знает и 실제로 예수를 видит. 만나 그 문을 통과한 사람은 다를 수밖에 없어요. Да, но они отличаются от тех людей, которые вошли в Иисуса. 삶이 달라지고 Да, жизнь таких людей 그 меняется. 마음이 달라지고 И сердце их 그 меняется. 생각이 달라질 수밖에 없어요. И их мысли обязательно изменятся. 아 나는 원래 죄인이었는데 Я поначалу был 죄를 грешником, 많이 짓는데 так как я много согрешил. 예수를 만난 사람은 Но тот, который встретил 더 Иисуса, 이상 그 죄에 머물러 있지. больше не остается в этих 아 грехах. 나는 죄를 많이 지은 살인자였는데 Да, я был убийцей, который совершил убийство. 예수를 만난 사람은 Но человек, который встретил 더 Иисуса, 이상 거기 머물러 있지. больше не пребывает в том грехе. 변화되고 새로운 삶을 사는 걸 볼 수 있어요. Он меняется, обновляется и живет новой жизнью. 여러분 나는 여러분이 이번 성막 강의를 통해서 И поэтому я хочу, чтобы вы через эти лекции о 그냥 скинии, 문 밖에 서 있는 사람이 되기를 원치 않고 не хочу, чтобы вы оставались людьми, которые стоят вне. 누구라 할지라도 이 예수님이란 문을 Любой из 통과해서 вас, если пройдет через Иисуса, 성막 안에 영화스럽고 영광스러운 것을 발견하고 복되어 귀한 삶을 살게 되기를 바랍니다. я очень хочу, чтобы вся слава в скине открылась вам, и чтобы вы начали жить новой жизнью. 여러분 많은 사람들은 예수님을 믿는다고 하지만 Дорогие, многие люди, хотя говорят, что веруют в 예수님을 Иисуса, 안다고 하지만 хотя говорят, что они знают Иисуса, 막상 문제가 닥치며 но когда приходят проблемы, 고통하고 то эти люди просто 괴로워. страдают, мучаются 그리고 막 인간적으로 세상적인 방법을 찾아서 문제를 해결하려 и пытаются разрешить проблемы человеческим путем. 예수님을 만나면 Но после встречи с Иисусом, 예수님이 여러분 안에 살아계셔. то Иисус будет пребывать в вас. 여러분의 죄만 씻으신 것이 아니라 Он не только омыл ваши грехи, 문제와 но и ваши проблемы, 여러분의 고통과 ваши 그 страдания. 모든 것들을 예수님이 해결해 주신 것을 여러분이 아셔야 Вы 됩니다. должны знать, что Иисус Христос решил все ваши проблемы и 예수님을 вопросы. 만나지 못한 사람들은 자기가 죄를 씻으려고 А те, которые не встретили еще Иисуса, сами
пытаются омыть свои 예수님을 грехи. 잘 모르는 사람들은 자기가 문제를 해결하고 Те, которые не знают Иисуса, сами стараются 자기가 решить 죄의 проблемы. 짐을 지고 Сами несут 자기가 иго 고통의 греха. 죄의 짐을 지고 걸어가는 걸 볼 수 있어요. Сами несут этот груз и идут своей дорогой. 저는 여러분 이번 CLF를 통해서 Но я хочу, чтобы вы на этой конференции 여러분 CLF, 예수라는 문을 통과해서 хочу, чтобы вы прошли через двери 여러분의 Иисуса. 삶도 Хочу, чтобы и в вашей жизни, 여러분의 и 미래도 в вашем будущем, 여러분의 자식도 и ваши дети, 여러분의 문제도 и ваши 여러분의 проблемы, 슬픔도 и ваша печаль 예수님께 넘기고 передайте в руки Иисуса. 여러분은 쉬고 복되고 평안한 삶을 살게 되기를 Я 바랍니다. хочу, чтобы вы отдыхали, жили спокойной жизнью. 오늘은 문에 대해서밖에 이야기를 Сегодня мы 못했는데 успели поговорить только о двери. 다음 시간에는 안에 있는 번제단과 또 물두멍 이런 기구에 대해서 여러분 자세히 설명드리고 А в следующий раз я вам подробнее объясню о предметах скинии, как жертвенник и 이것이 умывальник. 어떤 부분에서 예수님을 이야기하는 것인지도 설명하도록 И 하겠습니다. я расскажу, как эти предметы обозначают 이 시간 Иисуса. 함께 해주셔서 대단히 감사합니다. Большое вам спасибо за ваше внимание. 감사합니다. Большое спасибо вам.